Питання якості товарів і послуг є тією категорією, яка дозволяє поліпшити стан справ у багатьох галузях, але щоб цього досягти, треба починати із якісної освіти. Підвищення стандартів в освіті нині відбувається. Є чимало позитивних досвідів, але все ж таки тут необхідні кардинальні зміни. Свідченням цього є приєднання української освіти до болонського процесу. Нині освітяни вивчають цікавий досвід в інших країнах. Наприклад, проректор Херсонського державного університету Олександр Співаковський запропонував поділитися своїми враженнями щодо університету Мічигану, який він нещодавно відвідав в Америці. Цей навчальний заклад. Засновано у 1817 році своєю головною метою тут вважають служіння людям, відкриваючи нові простори для самовдосконалення, розвитку та формування нової генерації своєї країни. И дело в том, что вот когда ряд специалистов говорит о том, что вот можно провести некие косметические реформы в системе образования, и мы, в общем-то, сможем интегрироваться в европейскую, там скажем, систему образования, я этому просто не верю, потому что я знаю, что мы просто принципиально и качественно отличаемся от них. Я не хочу, чтобы слушатели, которые вот смотрят наши передачи, сказали: да, вот он, сторонник американской системы, и другой не может быть. Нет, я прекрасно понимаю, что мы основываемся на своих традициях, на своем менталитете, на своих привычках. Но все зависит от того, как мы ответим на вопрос, что мы хотим для своих детей. Если мы хотим для своих детей все-таки процветающей страны, а не страны, в которой, вот, ну, вы видите, что происходит особенно в последнее время, страны, где экономика не зависит от, скажем так, политики решений, где экономика зависит в первую очередь от людей труда, от людей, которые генерируют знания в первую очередь, то я думаю, что нам придется так или иначе выбрать ту или иную модель и определиться с этим, американская это будет или европейская. Почему? Потому что очень много вопросов увязано не просто с моделью управления качеством подготовки студентов, но и с системой, скажем, финансирования. Если, скажем, американская система предполагает полностью платное образование, При котором, конечно же, ответственность за обучение виростає. Ви вы скажімо, якщо скажемо чоловік платить двадцять долларов тисяч доларів за підготовку, да, ви вы считаете, він піде за дипломом или піде за образованием? Університет пропонує своїм студентам понад 600 академічних програм із образотворчого мистецтва, бізнес адміністрування, новітніх технологій, економічних та природничих спеціальностей. Навчається більше 40 тисяч студентів. Я просто уверен, що ніхто так просто 100 тисяч доларів не в. Влож... чтобы получить диплом бакалавра, для того, чтобы потом... Якость тут выходит на первый план. Абсолютно верно. Поэтому вот мера ответственности, она есть. Это регулируется там так. То есть человек, который поступает в ВУЗ, он получает право на получение льготного кредита. Он получает эти деньги, оплачивает за обучение, потом, когда выходит на работу, он их начинает возвращать. Поэтому, это одна, кстати, из причин вот такого высокого, высоких требований, говорит о том, что рынок труда верит американским университетам. В результате, скажем, бакалавр, который заканчивает университет, у него зарплата начинает начинается от 45-50 тысяч долларов в год. Если он заканчивает магистрскую программу, у него зарплата начинается от 75 тысяч долларов. Европейская система, она полностью бесплатна. Знаете, это тоже нормально, потому что государство выбрало модель, при которой оно строит вот такую пирамиду с максимально широким основанием, для того, чтобы там провести селекцию. Это тоже позволяет решать вопрос, каким образом. На первый год заходят все, все бесплатно. Но дальше, не прошел дальше, отсеялся, не прошел, отсеялся. В результате они действительно формируют элиту вот таким вот путем. И это тоже нормально. Сегодня, поднимая планку в украинской освіті, мы, звичайно, переймаємо інший досвід, але спираемся на те краще, що є в нашій освіті. Посмотрите на нашу систему. Микс. Эти поступают как бы бесплатно, то есть государство за них платит деньги. Не маленькие, там, скажем, высшее образование обходится, по моим таким данным, в 5-6 миллиардов гривен в год. Представляете, сколько налогоплательщику нужно собирать денег, чтобы оплачивать работу наших университетов. А что же мы имеем на выходе? Дальше, контрактники заходят. Вот я преподаватель, да, ну как ты отчислишь контрактника, даже если он отвечает на двойку, если ты понимаешь, что в бюджет университета не попадет эта копейка? Значит, ты начинаешь думать, как быть. Так что же в результате получается, что все, кто заходит, все и получают дипломы. Вы поверите в то, что пол 400, вот скажем, 86 тысяч деток закончило в этом году школу, и потом, скажем, 470 тысяч через пять лет все получат диплом о высшем образовании. Мы сами уничтожаем рынок труда, мы его размываем, мы не даем возможности работодателю выбирать осознанно того, кто же готовится, и потом все опять равны знаете пока у нас мы эту идеологию не уничтожим мы на самом деле будем иметь большую беду я же, очень жалею что многие руководители от образования все таки не понимают той роли которая возлагается на систему высшего образования мы там должны готовить специалистов людей которые составят элиту нашей страны и которые наконец могут украину это потенциально богатая страна вывести действительно в мировые лидеры это будет удивительно, но вы знаете, эту проблему решают через образование, а не через экономику. Не будут проблемы у ХБК, будут проблемы у судостроительного, будут проблемы у каждого завода, до тех пор, пока не придет действительно современный менеджмент, который получил действительно... Висококласне образування, к сожалению, не на Україні, а в Великобритании или в Штатах, і знають, как, що нужно делать для того, щоб виводіти завод. Цілком зрозуміло, що проблемних питань на освітянській ниві чимало, але є головне бажання і вміння виходити на більш якісний рівень. Адже сьогодні лише високодосвідчені фахівці можуть розвивати і економіку і покращувати стан справ на освітянській ниві.